Купите машину, купите машину. Никто не хочет. Вот эта дверь идет под замену 100%. Бампер идет под замену, нижняя решетка под замену. Ну, вот здесь у нас было поражение, пробитие. Враг у ворот был. У нас нету времени ждать. Керхер, швабру. Отмываем ее всю. Машинка уже почти разобрана. Уже тут кое-какие элементы вылетели из чата на продажу. Ребят, посмотрите, какой он яркий стал. Итак, всем привет, дорогие мои зрители. Мы прикупили Toyota Prius. О! Ну что, вот пришел наш Prius по бамперу, как я и был прав. Бампер идет под замену, нижняя решетка под замену, благо они вот у нас уже тут есть. Нужен нам порог, нужны нам две арки. Давайте, диск вон уже лежит. Сейчас резину у Тёмы спросим. Крыло у нас готово. Вот эта дверь идет под замену 100%, потому что, видите, да? Тут залом, тут очень большая волна. Если это все выводить, шпаклевка, это будет, мусор. Заднюю дверь, конечно же, мы спасем. Тут несколько дентов есть. Это подрихтовать, и маленький слой шпаклевочки ляжет под покраску, идеально будет. Это под замену 100%. За что я больше всего переживал? За стойку. И стойка у нас целая осталась. Вот, это все у нас крыло. Сегодня, может быть, вечером открутим его, скинем. Бампер скинем. Дверь сейчас будем искать. Нашли одну дверь, $900 стоит. Заднюю восстановим, и две арочки надо. Колесо под замену. И резину, и диск. Вот. Но благо я уже постарался и купил. Там диск лежит. Вот. Подкрылок еще нужен будет. Итак, приехали мы к официальному дилеру Toyota Orlando, чтобы узнать по некоторым запчастям. То есть, вы помните, я прикупил бампер, и я прикупил нижнюю решетку. То есть, по бамперу у нас все зашибись. У нас не хватает одного лючка под этот, скажите, под болт. А потом, что у нас не хватает? У нас нету двух арок. Нам нужен порог, и нам нужен... На Prius что нам нужно? На резина нужна, и нам нужна на Prius передняя водительская дверь. Так что пойдемте к дилеру, посмотрим, сколько это у дилера все стоит. Короче, купил я все запчасти, вышли на $1430. Короче, он сделал мне ценник 2200. Я говорю, это окончательно, что ты можешь сделать? Он такой, ну сейчас подожди. И, короче, пошел, перешел там туда и сделал еще $600 скидку. Ну, красавчик, что я могу сказать, ребята. Так что куплены все запчасти у официального дилера, и это не может не радовать. Он говорит, все запчасти будут завтра. Единственная дверь будет, говорит, типа через 3 дня. Я говорю, ничего страшного, я приеду 5-го, мне не горит. Итак, погнали. Прикупили мы Tesla Model 3. Конечно, 22 год, 140 где-то тысяч пробега. Вроде целая, да, как вы видите. Там диски чуть-чуть поцарапаны. Но вот здесь у нас было поражение, пробитие. Есть пробитие. Враг у ворот был, и Тесла проиграла этот бой, короче. Но это тут подварится, подшпаклюется, дверь под замену. Все вытянется на место, минимальный слой шпаклевки будет. Машина будет в идеальном состоянии, как я люблю говорить, пушка, бомба, петарда. Так что погнали дальше. Toyota Prius 25 года, New Body. Это новый кузов идет. Прикупил я ее, на секундочку. Ставка выиграла 16 тысяч ровно. Я ее купил за Нью-Йорком, еще ниже туда. Резина новая стоит, видите. Сразу 2 купил. Прям нулевых. У Артема нет такого размера. Диск купленный с eBay, потому что заводской был разбитый. Дверь. Ждем у дилера. Я заказал новую. По задней. Вот, раз дэмэдж, 2 дэмэдж. И вот это вот отметили. Но это пленка там подкоцанная. Но она под покраску будет, но все равно как бы
2 демеджа, это под рихтовку, под маленькую и под покраску. У машины 8000 пробега всего лишь навсего. Машина гибридная. И эта машина, ребята, на секундочку, кушает 2 галлона на 200 миль. Вы представляете, 2 галлона, то есть 8 литров на 200 миль. Это вообще просто дешевле, чем на Тесле ездить. У машины пробег 8000. У этой машины пробег 136, кажется, тысяч. Вот, видите, про что я говорю. Диски покоцаны, это все зашкурится, покрасится. Дверь задняя под замену. Эта машина была куплена, не соврать, кажется, за $6000. Или 6500. Короче, ну, точно не помню. Вот. Так что, ребята, бис, зашибись. Покупаем у нас машины, мы отправляем куда угодно. Целуем, обнимаем, ребята. Салют, друзья! Мы сделали заказ в Тойоте, запаковали запчасти. Короче, эти дебилы, как всегда, в своем репертуаре. Сказали мне 2-3 дня, все запчасти будут завтра, но сказали 2-3 дня будет дверь. Я специально, мне не горит, я там 5 дней сделал ему паузу, я приехал там. Да какой 5? Я в пятницу в тупо покупал, сегодня пятница, неделя прошла. Я прихожу, двери нет, блядь. Все есть, а двери нет. Придется приехать завтра. Как эти кретины бесят. Вот этим только и не хочется ехать к дилеру, потому что ты приезжаешь, тратишь время свое там. Коробку еще положили под порог. Тратишь время свое, а толку ни хера. Короче, ну ничего страшного. Время у нас есть. Это что самое важное. А все остальное прибудет. Вот они, видите, вот так олени ходят там. Купите машину, купите машину. Никто не хочет. Короче, ладно, погнали. Тем временем, пока у нас готовятся все проекты, ремонтируются, работают все в работе, я приехал на гараж заняться мотоциклом. У меня новые скаты залетели. Готовимся к треку, у нас потепление. Вот, и будем сейчас собирать байк. Снял батарею, потому что она сдохла у нас. Купил новую. Вот, и тем временем покажу, что у нас в гараже тут происходит. У нас в гараже полная хашлама. Беспорядок. Все надо собирать, порядки наводить, убирать это все лишнее отсюда. Запчасти все на места разложить, то, что я накупил, тут куча запчастей. Надо доразбирать эту машину, хватит ей стоять здесь, надо все с нее снять, то, что пойдет под продажу, а все остальное, кузов, я не знаю, выбрасывать на металлолом. Начнем с байка, сейчас соберем мотоцикл. Сегодня, возможно, у нас привезут депозит за мотоцикл, за этот. Возможно, наша Ducati Bestia продана. Но еще не точно, так что ждем пока депозит. Они должны сегодня приехать, привезти. Вот, мы собираем пока мотоцикл. Ну все, порядки навели. Вот убрались.
Вот так все сложили. В объявление сейчас все полетит. Байк собрали. Думал, вот эта херня, а она, короче, просто расклеилась. Заклеили, все. Тормоза прокачали, байк завели, заводится, все четко, в порядке навели. Тут чуть-чуть такой порядок сделали. Вот так все двери сложим сюда, в длину, когда все открутим. Но, самое главное, Дукати, как вы видите, уже инстаграма моего нету. А все почему? Потому что депозит залетел. Депозит залетел. Завтра выплачиваем кредит. И все. Как приходит тайтл, малышка уезжает в новому владельцу. Ну что, мои дорогие зрители, время у нас 12 часов дня. Заехал я в Toyota дилер. Вчера тут был, забрал вчера дверь. Сегодня приехал, прикупил еще запчасти, такие как есть защита переднего двигателя, да, двигателя. Она состоит из 3 частей. Основная, большая, передняя часть, которая идет в бампер, кавер, который сбоку закрывает. Подкрылок — это одна часть, а сбоку еще закрывается там вторая часть. Прикупил все эти детали. Сенсор еще купил в давление колес. Завтра все запчасти будут. С утра заедем, заберем. Вот. Это я к чему вам все рассказываю? К тому, что надо машины собирать идеально. Ну, как мы это делаем, да? То есть никаких паяний, там, шмаяний, там. То есть все меняем, все заводское, чтобы человек, который ее купил, был доволен машиной, а не просто так тяп-ляп сделали, лишь бы на кого-то обмануть, наворотить на нем денег и все в этом роде. Мы не хотим, чтобы нам были возвраты машин, мы не хотим, чтобы были какие-то клеймы и все в этом прочем, да, то есть мы собираем все в идеальное, все зазоры, чтобы стояли все фары, короче, все детали ставим в идеал. Вот, так что у нас все куплено. Сейчас мы отправляемся, как всегда. Если я на раме, значит я еду куда? В Майами, правильно. А в Майами я еду зачем? За запчастями. Почему в Майами? Потому что, короче, товарищ у нас тут есть один, который разбирает Теслы. Сказал на той неделе, в пятницу я с ним списался. Я ему говорю: так, мне нужны там отрезать кусок порога. Типа, давай, отрежешь мне? Он говорит: да, отрежу в понедельник, все в силе, там, бла-бла-бла. Я такой довольный, думаю, в Майами ехать не надо, причем тут отрежут это чуть-чуть дешевле. И как выяснилось, короче, что пришел понедельник, а он мне говорит: не, братан, я отрезать не могу, мне надо снимать еще батарею. И, короче, пропал. Я ему пишу: когда ты это сделаешь, он молчит. И времени ждать нету, потому что каждую неделю ММР у машин падает, то есть ценовая политика падает, я теряю деньги на этом и все в этом прочем. То есть принято правильное решение ехать в Майами, забирать запчасти, то есть это определенная работа. Что мы сейчас и делаем. Взяли кофе с собой бесплатно в Toyota центре и все, уезжаем сейчас на Майамск. A few moments later. Ну что, мои дорогие зрители, пришло время подготовить ее к работе, да? Так, сейчас быстренько берем керхер, швабру, отмываем ее всю, нализываем, загружаем запчасти, и завтра приезжает эвакуатор, и она у нас уезжает в Джексонвилл. В Джексонвилл уезжает на покраску, так как наш Рома очень много работает и очень много занят. Принято решение давать сопутствующим людям работу, так как у нас нету времени ждать. Почему? Потому что каждый день ММР падает.
ММР падает, мы теряем деньги. Мы теряем деньги, нам это не интересно. Ну, то есть, дальше картину вы сами складываете, плюс-минус. Короче, принято вот такое решение. Я думаю, оно правильное. А там дальше посмотрим, как это все будет складываться. Так что давайте сейчас быстренько помоем машинку, пока мы ждем человека за запчастями. Вот. Здесь что у нас по гаражу? В гараже у нас опять беспорядок. Почему? Потому что машинка уже почти разобрана. Уже тут кое-какие элементы вылетели из чата на продажу. Вот так я двери поставил. Байк отсюда уедет. Тут его не его место. Тут еще двери боковые подстанут. На сиденье скинуть там элементы чуть-чуть по чуть. Подушки безопасности. Ну, в принципе, я думаю, еще чуть-чуть. Вот это все тоже ходовку надо разобрать будет. Тоже все продастся. Вот, в принципе, еще чуть-чуть. И машинка тоже поедет на металлолом. Как-то так. Ребят, посмотрите, какой он яркий стал. Когда помылся, я не скажу, что я его прям сверх помыл. Ну, посмотрите, какие тона. Ну, конечно, я его загрузил полностью, видите. О, Леха летит. Тигр. Нана. Короче. Ну и так, дорогие мои друзья, сегодня день X. Мы забрали наш Prius с покраски. Сделали отлично. Мы отдавали его, как помните, я вам рассказывал, в новое место. Максу в Джексонвилл. Вот мы его выкатили. Понравился сервис ребят, что они собрали машину, покрасили. После этого отполировали ее, помыли. Не прям отдетейлили, но просто помыли, чистенькая машина. Мы прикрутили номер и все, отправляемся домой сейчас. У нас по крыше есть несколько дентов. Это возьмем, я уже хочу без покраса сделать PDR. Вот. Визуально вот такая вот морда получилась. Все чистенько, все новенько, все на клипсочках, все как по заводу тут. Все упенно. Так что, а мы поехали домой. В Орландо. CarPlay подключен. Наконец-таки нормальный Prius с нормальным дэшбордом, спидометром, CarPlay, не вот это вот консоль самолета. Погнали. Ну вот и добрались золотые ручки до нашей зеточки. Поднял ее. Сейчас будем смотреть, что там у нас по ходовке стучит. Надо все обратно заново разбирать, смотреть, где я накосячил, что я не закрутил, почему что-то стучит и что с этим делать. Вытащили кузов, разодрали полы. Ну, я не могу, контент сам липнет ко мне. Правда, я дебил, камеру не включаю. Но ничего, я к этому приду, ребята. Не судите строго. Я начинающий блогер, да? Форклифт стоит у меня вон за тем гаражом. В том гараже, точнее. Выезжал, вилы были подняты, тормоза отказали. Вырвал вилами ворота, вот такие вот. Рихтовал, стоял час их обратно, чтобы они закрывались. Это гараж брата. Он будет смотреть этот выпуск и убьет меня, конечно, скорее всего. Вот, ну, наверное, он раньше увидит, что ворота помяты. Кузов я достал. Нашел, где принимают металлолом. Договорился, должен был сегодня отвезти, но не успел.
так как возникли кое-какие проблемы. Форклифтом выбил стекло вон то, помял крышу. Видите как? Ну, нам это не страшно, нам с ней ни детей не крестить, так что нам на это пофигу. Розеточка у нас уже в гараже. Откручиваем колеса, снимаем все. Помните, я в прошлом ролике рассказывал про нее, когда я ее ремонтировал. Была ночь, и я некачественно все сделал. Все, видите, там грязное в масле, и я это хочу помыть сегодня. Я это хотел на въезде в гараж делать, но придется все делать на месте. Вот, будет немножко грязно, но как всегда по традиции мы потом помоем гараж. У нас, видите, тут склад, запчасти увеличиваются, запчасти продаются. Сейчас начнем размещать это все на eBay. На eBay пошли у нас продажи, так что все это будет продаваться на eBay. Все, что осталось. Дукати наш проданный, как я говорил. Теперь у нас остался только один байк. Обслуженный уже. Ракета! Анаконда! Ладно, не будем гонять ее. Мне мой товарищ Андрей посоветовал место, где ставят турбокит на эту машину. Затурбировать ее. Хотелось бы сказать, проголосуйте, и там, если наберет большее количество голосов, что поставить турбокит, воткнем в нее турбокит еще. Но нас еще мало для голосований. Так что, не знаю. Но, если вам не тяжело, поддержите, кто поддержит. Так что, а мы пошли работать. Ну чё, демонтировали подвеску. Всю вместе с подрамником. Видите, какой обоссанный двигатель. Весь грязный. Сейчас прям тут все помоем. Достали рейку. Надо поменять наконечники, пыльники с двух сторон. Помыть вот это все, вымыть. Вот тут посмотрите, что творится. Тут слоя 3, наверное. Вот, сейчас отсюда помоем, снизу помоем, тут помоем. Керхер сейчас подключим. Химию наведем и все отмоем. A few moments later. Ну, посмотрите. Посмотрите, какая она была изначально. Она, оказывается, алюминиевая. Чуть-чуть песка налетела. Рулевая рейка, посмотрите, в каком состоянии стала. Чистенькая. Двигатель. Отмылось все. Не прям идеально, но насколько достал. Ну что вам сказать, ребят, честно сказать, я не знаю, где я налажал и что я забыл закрутить. Потому что все закручено было. Единственное, вот этот, с этой стороны сабфрейм был немного слабее закрученный. С той сильнее был закрученный. Но опять же, я не думаю, что в этом проблема. Но в любом случае, сейчас протянем, ну когда будем собирать. Я вот думаю, сегодня будем собирать по мокрому. Или завтра уже по сухому. Поменяем здесь рулевые наконечники. Поменяем вот эти сайлентблоки, потому что я их в тот раз раздолбал, как этот, не знаю что. И ставим все на место, собираем, скручиваем, прокручиваем. Спокойно. Блин, там лужа, как я не знаю собирать. Даже если постелить плед, это он все равно промокнет. Ну, не знаю, сейчас посмотрим. Пока отдохнем чуть 5 минут. Итак, друзья, у нас новый день. И с чего мы начнем? Помните, как я вчера говорил? Мы начали ставить подрамник. И я, короче, перестарался и сломал вот этот болт. Вон, видите? Вот. Ну что, сейчас откручиваем этот болт, вытаскиваем, попробуем сделать надрез и отверткой его выкрутить, если получится. Если не получится, будем просверливать, вбивать туда колышек и вытаскивать. Как ни крути, машина старая,
чтобы из этой машины вывести такой идеал новой машины, то надо полностью ее до болтика разобрать, все отхимчистить, отмыть, мотор весь перебрать, потому что мотор как бы старый, и у него течи есть, имеются, да, вот, все собрать по-новому, покрасить все заново. Ну, короче, это не тот проект, который стоит заниматься. Я думаю, даже вообще сейчас ее выставлю на продажу, соберу. Хочу М4. М4 хочу! Посмотрим, короче. Собираем дальше. Погнали. Так, приехал к нам Леха, орет на меня, что я его не снимаю. Говорит, сегодня в чистом, парадный, блядь, галстук у него там, все дела. Я, короче, въебал болт, как я вам показывал ранее. Мы с Лехой поехали, накупили сверел, высверлили. Леха, как всегда, лучший из лучших. Вероятнее всего, возможно, машина сегодня у нас поедет. Но не факт. Мне надо крепче. Сломал сверло, сломал, блядь, отвертку. Прокручивается хуйня. Не, она идет. Нет, Идет. Просто сверло не крутится. я понял. Так, ну что я скажу. Руки видите в каком состоянии. Собрали ходовку. Сейчас сделаем тут маленький тест-драйв. Посмотрим, что там у нас по хрустит, не хрустит. Гудит, не гудит, тарахтит, не тарахтит. Ну, откуда? А, это, короче, воздушный фильтр надо прикрутить. Это сейчас будет троить. Но из показателей, мне кажется, вот тут глушитель стучит по двигателю. Там сейчас будем смотреть. Да, ходовку мы, конечно, не победили. Хрустит, видать, стойки хрустят. Хер пойми, короче, их. Не знаю, что. Или рулевая рейка. Не знаю, что делать. Итак, друзья, серия подходит к концу. Почему? Потому что мы закончили наши два проекта. Два проекта — это Tesla Model 3 красная и Toyota Prius. Помните по Prius, да? Был бракован damage бампер, крыло, дверь, задняя дверь, порога не было, нижние защиты все по любви пошли, и по крыше были вмятины. По крыше вмятины мы вытащили все PDR, не без покраса. Задняя дверь, было тут два дента, мы их отстучали, видите, то есть шпаклевки нету. Отстучали, маленький слой шпаклевки положили. Передняя дверь у нас была полностью заменена. Новая, оригинальная у дилера куплена. Порог купленный у дилера. Накладки куплены. Крыло куплено. Бампер купленный. Нижняя решетка куплена. И все защиты тоже куплены. Все у дилера. Все официального. С гарантией, со всеми делами. Колпаки мы в круг поменяли, этот диск поменяли, резину спереди новую кинули, ну, помыли салон, и сейчас в ожидании новых ковриков оригинальных, тойотовских. Вот, так что Toyota полностью готова. Toyota уже у нас приехал мой друг, один знакомый, ему очень она понравилась, и в данном этапе оформляем на него кредит. Если одобрят, если у него история все позволяет, то он станет новым обладателем новой Тойоты. По Тесле нашей.
Тесла у нас, конечно, 22 года, 136 тысяч миль. Тут тоже вмятина была, PDR выровнял. Здесь на заднем крыле вмятина была, на переднем крыле вмятина была, PDR выровнял. Вот здесь была вмятинка, тоже выровняли PDR. Машина в идеальном состоянии. По ней было у нас, заменил я дверную карту водителя, потому что она была от солнца по любви пошла. Задняя дверь ушла под замену. И помните, вот здесь был дэмэдж. Переварили арку полностью, покрасили, отлакировали, закрасили царапины на дисках, поменяли, новый подкрылок поставили. То есть машина тоже вся в идеальном состоянии. Коврики вон лежат новые. Сейчас мы отправляемся на дилерскую, отвозим машину на мойку, и машина уходит с завтрашнего дня в продажу. Приблизительно оценочная стоимость 14-15 тысяч евро цена. Вот, так что посмотрите на этих двух красавцев, и они готовы.